Пока в студии проживают гости, мы занимаемся кухней в однокомнатной квартире. Готового дизайн-проекта у нас нет, так как нашего бюджета не хватило бы на услуги дизайнера, поэтому вдохновляемся мы Пинтерестом и действуем в рамках собственных фантазий. Сначала мы планировали оставить стену белой, как есть, позже решили добавить акценты. В следующем видео покажу, что из этого вышло.